Уважаємо адихаюші сьогоднішнього дня. купатися на побережжі Каховського водохранилища, особливо по на паніки 21 липня у приміщенні міської ради відбулось екстрене засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Причиною цьому стала ситуація, яка наразі виникла з забруднення поверхневих вод, каховського водосховища та замором риби. Походила інформація і від нашого комунального підприємства. и от граждан города о том, что идет замор рыбы, и на береговую линию, и на берег выплескивается бычок, замор рыбы идет полным ходом, как бы вышла комиссия, проверила, естественно, обратились еще раз с соответствующими письмами на инстанции, такой как Державная санитарная педагогическая служба, наша вида на Педроздела, структурный Педроздел, вот, с тем, чтобы провести еще раз анализы. Такие анализы и отборы были проведены. Сегодня в телефонном режиме с утра была информация о том, что есть отклонение от показателей. Мы сразу дали распоряжение соответствующим нашим структурам о том, чтобы оповестить население на берегу, то есть поставить, установить таблички соответствующие о том, что купание, скажем так, запрещено. Вот. И экстренно созвали еще раз совещание комиссии ТЭП и надзвучайных ситуаций. Напередодні спеціальною комісією було відібрано проби води з водоймища за результатами лабораторних досліджень по мікробіологічним показникам. Індекс лактопозитивних кишкових паличок у воді перевищує допустиму норму. Поки ситуація не нормалізується в даному показателі, то ми повинні проінформувати людей і собственно своїм рішенням запретити купання і відпочинок на Пляжах города Никополя безопасность людей это главное и соответствующие информационные таблички будут расставлены на всех возможных местах, где люди отдыхают, купаются, поэтому будут предупреждать о том, что Сейчас краще ограничить сім от такого отдиха. Тож з метою запобігання виникнення інфекційних захворювань серед населення працівники Нікопольської міської комунальної аварійно-рятувальної служби вже проводять попереджувальну роботу. На городском пляже прийняті слідчі міри виставлені таблички на красному фоні з білими надписями що купати запрещено. Проводиться робота індивідуально з кожним. пытаемся с каждым поработать отдыхающим, особенно с детьми. Вот мы сейчас находимся на детском пляже, видим, что на табличке никто не реагирует. А вот стоит наш матрос-спасатель с микрофоном, сейчас будет также предупреждать о том, что купаться запрещено. Обращаюсь ко всем отдыхающим, особенно родителям маленькими детьми. Пожалуйста, воздержитесь от купания на сегодняшний день и на последующий, когда будет разрешено купаться на городском пляже и вообще в Каховском водохранилище.